Добрый день! Сегодня мы хотели вам представить модель камина настенную Адели. Данная модель обладает пультом дистанционного управления и позволяет регулировать яркость пламени, затем смена цветов пламени. В ней есть режим программирования время работы. От 30 до 8 часов вы можете запрограммировать время работы камина, и он автоматически выключится. Кроме этого, в этой модели камина есть два режима обогрева, которые позволяют согреть площадь приблизительно до 18 квадратных метров. Это происходит через отверстие в фасадной части, которое позволяет этой модели в дальнейшем быть встраиваемой, так как выдув тепла происходит из фасадной части камина. Как вы видели, на этой модели есть мануальное управление. Вы в любой момент можете мануально подойти и управлять камином. Кроме этого, вместо дров есть кристальное покрытие, что позволяет вам по настроению менять внутренность этого камина. ArtFlame мы создаем тепло и уют.